Всем привет, меня зовут Александр. В этом видео я расскажу вам о 3 книгах в жанре фэнтези американской писательницы Робин Хоп, которые имеют одно общее название «Сага о живых кораблях». Это второй подцикл одного большого цикла из 16 книг, который называется «Вселенная Элдерлингов». Начинать знакомство с этой вселенной я настоятельно рекомендую с саги о видящих и читать далее в порядке написания книг автором, чтобы не упустить все флешбеки и связи между книгами. Я сейчас читаю 3-й подцикл, сагу о шуте и убийце, и поверьте, соблюдение этого порядка приносит отдельное удовольствие. Итак, сага о живых кораблях. Суммарный объем этой трилогии примерно 2700 страниц. Звучит довольно страшно, но на самом деле они пролетают очень быстро. Лично я ни капельки не жалею о времени, которое потратил на них. Это 2700 страниц чистого удовольствия. Не случайно Робин Хоп уже относят к классике фэнтези. Если же говорить о сюжете этой саги, то он стоит особняком от первой саги о видящих и приключений Фитца и Шута. Здесь другие герои уже и другое географическое место, но в том же самом мире. Действие книг происходит не на севере, в 6 герцогствах, как до этого, а на южной части большого континента, в городе торговцев под названием Удачный. Этот город находится между государствами Колсида и Джамелия, и он будет играть ключевую роль во всех 3 книгах. В книгах атмосфера жаркого юга, морские путешествия и сражения, пиратские острова, процветает работорговля, а в морях обитают огромные морские змеи. Возрастной рейтинг у книг 16+, и я думаю, он оправдан, потому что в книгах есть довольно кровавые сцены и жестокость. Например, у одного из героев будут ампутировать конечность, и Робин Хоп опишет этот процесс со всей свойственной ей подробностью. Кто читал, меня точно поймут. Или же одну из героинь изнасилуют, и будут описаны все моральные последствия этого. Да ладно! Вы только не подумайте сейчас, что там происходит одна жесть. Нет. В книге, конечно, много боли, но не меньше доброго, светлого и жизнеутверждающего. Вообще сюжет очень динамичный и насыщенный. И меньше рефлексии главных героев, за которую некоторые ругают сагу о видящих. Хочу несколько слов сказать о писательнице. Робин Хоп живет в США, ей 69 лет. Родилась она в Аляске и выросла, потом переехала в другой штат. Большую часть жизни она живет рядом с морем со своим мужем из рыбацкой семьи, который до сих пор выходит в плавание с судовым механиком. У них с мужем 4 детей. Робин Хоп очень любит собак, которые почему-то находят ее сами, уходя от жестоких хозяев. Ее работы часто выдвигались на престижные премии, но награды она так и не получила. Пишет Робин Хоп в основном в жанре фэнтези. Не знаю, как вам, а мне в последнее время стало интересно узнавать что-то о любимых авторах. Ты как будто лучше, ближе воспринимаешь их произведения. Например, любовь Робин Хоп к собакам очень сильно откликается в приключениях о Фитце и Ночном Волке. Но вернемся к живым кораблям. Что или кто они такие? Это, наверное, главная интрига этой саги. И она будет постепенно раскрываться на протяжении всех 3 книг. Представьте, что вы родились, чтобы стать президентом, суперзвездой или космонавтом, но вынуждены работать, не знаю, например, дворником или уборщицей. Не хочу никого обидеть только. Я все это к тому, что корабли-то живые.
У них двигается носовая фигура, они могут разговаривать, чувствовать, но своего настоящего предназначения в жизни они уже выполнить не смогут. И в этом на самом деле есть большая трагедия их. Не стану дальше развивать эту тему, чтобы вам ничего не проспойлерить. Если условно разделить сюжет на основные составляющие, то можно выделить линию семьи Вестритов, это торговцы из города Удачный, линию живых кораблей, в основном это проказница и совершенный, но есть и другие, а также линию капитана пиратского Кеннета и линию морских змеев. Но на протяжении книг все эти сюжетные линии причудливым образом переплетутся. Персонажей не так много, как, например, в какой-нибудь «Игре престолов». К ним очень быстро привыкаешь. И что интересно, они меняются у нас на глазах. Например, я кардинально менял свое отношение в процессе чтения несколько раз к капитану Кеннету. Он чаще всего ведет себя как мерзавец, но его мотивы и флешбеки из детства, психологические травмы заставляют нас взглянуть на него как на другого человека. Такие изменения персонажей, их внутреннее взросление, преодоление каких-то психологических трудностей очень подогревает интерес на протяжении всей трилогии. И, признаюсь, я очень люблю Робин Хоп именно за этот тонкий психологизм. Хотя сюжет здесь и динамичный, но стиль, текст и язык насыщены подробностями, деталями, какими-то мыслями и переживаниями персонажей. И я это говорю к тому, что не всем такое может понравиться. Это скорее более вдумчивое чтение, чем какое-то легкое. В книгах много морских сражений, в том числе с участием живых кораблей и их носовых фигур. Кстати, у живых кораблей есть очень существенные интересные отличия от своих обычных собратьев. Но я не буду сейчас на них останавливаться. Вы сами узнаете о них из книгах, либо вы можете посмотреть мои предыдущие ролики о саге о живых кораблях. Мне настолько понравился этот дух морских путешествий, хотя раньше как-то не притягивало это, что я с удовольствием буду читать похожие книги с морской темой. Любители почитать про любовные отношения здесь тоже не останутся в стороне. Только имейте в виду, что это не ромфант. Все будет ненавязчиво, без каких-то похотливых штучек. Oh my. И физиологических процессов, назовем это так. Робин Хоп сильна именно в том, что касается внутренних чувств, а не их внешних проявлений. Зачитаю вам небольшой отрывочек из книги, который мне очень нравится и который даст вам небольшое представление о стиле Робин Хоп. «Ночь красивая, говорю, наконец отозвалась Янтарь, и мы в ней тоже. В небо вышла луна, и туман переливается серебром. Вот натянутая снасть, а на ней капли, как бусы светящегося серебра. А вот туман рвется, и я вижу лунную дорожку на реке впереди. Ты идешь так тихо, так замечательно, плавно. Слышишь? Вода у тебя под форштевнем мурлычет, словно котенок, а ветер что-то нашептывает парусам. Река здесь очень узкая, мы словно бы движемся прямо по лесу, раздвигая перед собой деревья. Слышишь, как шелестят листья? Я, оказывается, очень давно не слыхала шороха листвы, не обоняла запахов земли и леса. Я словно бы сплю и вижу серебряный сон, сон о волшебном корабле». А сейчас немного не в тему. Знаете, почему плохо быть блогером? Мне сейчас пока мало пишут комментариев, но уже умудрились проспойлерить фишку про одного из персонажей этой саги, которого зовут Янтарь. Я пытался понять, кто она такая на самом деле, но не смог. А мне очень так любезно об этом написали, хотя это дальше раскроют в будущих книгах. Спасибо, мил человек, что называется.
И чует мое сердце, что дальше будет только хуже, и еще больше спойлеров будет. Ну да ладно, сам на это подписался. Что еще я вам не рассказал об этой трилогии? Да хватит, я думаю. Добавлю лишь, что эти книги прекрасны и внешне, спасибо издательству Азбука, и внутренне. Это незабываемое приключение, в которое я рекомендую погрузиться всем. Спасибо вам за внимание. У меня тут уж за окном чуть ли не гроза, поэтому темно стало. Если вам понравилось это видео, то не забывайте ставить лайк, подписываться на канал Беру книгу, пишите комментарии, только без спойлеров. Мне очень важна обратная связь. И читайте те книги, что вам нравятся. Пока.